Под землей, под слоем снега, верит сонное зерно, что весной в воде с разбега разбудить поля дано, что рассветные песни птицы снова станут славить лес, и в ночной игре зарницы раскрывать узор небес, что зеленых трав изгибы запах мяты разольют, и хвостом, виляя рыбы, заколышат ближний пруд. Спит зерно и грезит маем в мертвой мгле и в тишине. Разве так же мы не знаем, что зима ведет к весне? Так чего же еще нам надо, если всех любовно ждет майских радостей награда за тоску и белый гнет? Как же может ночь печалить, будь она черна, долга, если утром нежно жалить должен алый луч снега? Зерна верят. Будем верить златоцветным дням и мы, и к чему бесплодно мерить сроки ночи и зимы? Пусть во мраке, ты ли, я ли, но дождется кто-то дня. Все мы видели, все знали шар свободного огня. Трепет жизни, жажда воли, им незримо в нас влета. В миг конца, не все равно ли, май или майская мечта —